мы в назначенное время выдвинулись одной бронегруппой на одну точку, танки выдвинулись на вторую точку. По команде мы продвинулись с разных сторон и начали атаковать условно в опыт взвод опорные пункты противника. Сначала по ним проехали танки, за ними пошла бронетехника с пехоты. После этого танки отошли на рубеж прикрытия. Пехота начала окапываться, занимать оборону непосредственно на бывших ОПАх.